Всім привіт! Я повідомляю вам про відкриття сезону полювання. Але полювати ми будемо як герой відомого мультфільму не за допомогою рушниці, а за допомогою предмету, який фіксує навколишнє життя. Це фотоапарат. Отже, представляємо вам новий телевізійний проєкт. Фотополювання! Попереду у вас чекають командні квестові пригоди, цікаві особистості наших геймерів, шалена швидкість і азарт. Отже, три команди, Одеса та Київ, по три учасники в кожній команді, три однакових завдання та всього три години на їх виконання. Готові? Анатолий Ульянов, это программа фотополивания. Мы находимся в славном. Здравствуйте, здрасте! Меня зовут Анатолий Ульянов, и это программа фотополивания. Мы находимся в славном городе Львове, где есть команда людей, которая будет тужиться не за фухры-мухры, не за самовар и не за набор юного химика, а за вполне реальную поездку в Прагу. Ребят коротко, перед тем, как я озвучу вам правила, мы должны отправиться в прекрасный салон Евросеть, где нам выдадут аппаратуру для того, чтобы вы щелкали, трескались, тужились и прели над вашими заданиями. Мы можем переходить улицу, чтобы все это получить. Програма Фотоквест в Одесі. Тут прекрасний день, повне весна і глобальне щастя. Всі сьогодні хочуть перемогти, особливо ці троє. Раз, два, три, раз, два, три. Е, Мар'яна, Антоніна, Дмитро. Це наші сьогоднішні герої, це наші сьогоднішні фотомисливці Ми заходимо, заходимо, заходимо. Добрий день! Ми до вас у гості. Це мої герої. Знайомтеся. Це Толя, це Мар'яна це Діма, Я Юляська. Дуже приємний Саса, Рюслі. Рассказывайте, у нас у вас справа. У нас справа. Да, мы да, так у просто просто, просто пришли. Нам прямо фотохрюкер. Мы находимся в великолепном магазине Евросеть. Здесь мы и получим то, что нам необходимо при нашей фотоохоте. Леша, продавец-консультант Евросети. Леха, нужен фотоаппарат хороший, надежный для вот этих вот милых людей, чтобы они правильно выполнили все свои задания. Если вам нужен хороший фотоаппарат, это, конечно же, Sony Skyper Ой, Очень хорошая модель. Пойдемте, покажу. имеет практически все. Все, что вам надо, это только нашу сделать фото. Она сама подстраивается, у нее прекрасный большой дисплей. А вы нам отдавайте его, чтобы мы могли его любить и работать. Євросі допомогла учасникам фотозброї. Ну а наші ведучі, які вже давно знаходяться на місцях, озвучують учасникам правила гри та завдання, які їм доведеться виконувати. Правило в нашій грі одне жодних прав. Єдина вимога нашої програми це не лише виконати завдання, але й зафіксувати його на фотокамеру. І чим вдалішими будуть знімки, тим більше шансів у команди перемогти. А завдання, які мають виконати наші команди, такі. Сфотографувати дівчинку у червоному, за якою женеться 20 хлопців. Бонус, якщо хлопці будуть напівоголені. Сфотографувати поцілунок незнайомих хлопця і дівчини у колі із 50 повітряних кульок. Бонус, якщо пар буде декілька. Сфотографувати квітку із 10 автомобілів із верхньої точки. Бонус, якщо машини створюють два кола. Бонуси це додатковий час для виконання чергових завдань. І зважаючи на м'яко кажучи, непрості завдання, я думаю, ці бонуси якраз і стануть в пригоді нашим героям. А в самому кінці, коли всі три завдання буде виконано, на хвилини, які залишаться, стануть заліковими балами, за якими ми визначимо переможців програми. І ви, шановні глядачі, можете підтримати свою команду за допомогою простого смс-голосування. Пишіть СМС ку зі словом квест на короткий номер 7520 і ставте цифру. Один, если вы за Львив, два, если Одесса и три, если вы голосуете за Кия. Мы готовы начинать. Стартует время. Поехали! Вот они наши смелые королевичи. Мы загрузим вас в машинку и доставим до любой точки земного шара. Мы находимся в нашем космическом space шатле и наши участники готовы начать работать над первым заданием. Расскажите э, свои первые соображения, как вы будете собирать этот табун мужиков, которые погонятся э, за безобидной девочкой свой под экономичный город, когда мы Экономический университет. Хорошо, мы можем ехать под экономический университет. Да, ну как вам первое вот задание? Насколько они вас шокировали, взбудоражили, заставили покраснить или вспотеть? Не, ну сначала задание дали такими мужскими, а если реально подумать, они не, не такими мужскими. А, вы мне немножко расскажите вообще про себя, вот Тарас. Начнем с тебя, чем ты занимаешься? Ну, начать в на национальном университете имени Ивана Франка э, на экономическом факультете. Люблю кататься на сноуборде. Учаюсь в сервиске коммерции на на другом курсе международной конференции на танцую. Кандидат мастер спорта с художественной гимнастикой. Я так понимаю, вы не, вы не танцуете в болиете жизнь. Ну, но... в танцевом балете за жителя, ты вот тоже занимаешься танцем. То есть получается, что люди, собравшиеся здесь, умеют считать бабло и танцевать. Это прекрасно. Хорошо, пер первое задание... Э, в данное время сейчас мальчики около экономического факультета есть. Вот. <режит> Я, <зас> через будет У нас есть 4 минуты, чтобы туда доехать, чтобы наловить там мужичков 20 штук. Львивяне <служит> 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 вы решили первым выполнить задание про 20 скаженных хлопцев. Цикаво, а что там Киев и Одесса? Спасибо, поехали. Спасибо. решите, какое первое, второе, третье, а мы пока подождем. Но, знаете, время уже пошло. Самое интересное, я могу вам сказать такую вещь, что девушку в красном на Крещатике в это время найти легко. 20 огромных парней днем на Крещатике. Чуть, мне кажется, нелепо. Вот под вечер, когда все уже, тогда да. -то... Думаю, ну, ну что, ребят, вы определились, какое задание у вас будет? Первое, второе, третье? Абсолютно верно, да, мы определились. Первое, находим мы девочку красным, потом два с мальчиком. После этого мы будем искать мальчика и девочку, которые не постесняются поцеловаться друг с даже если они не знакомы перед всем читым народом. И третье, это самое сложное, скорее всего, будет машины. Понятно. Третье, честно говоря, мы еще даже не представляем, как мы будем это все делать, поэтому пока мы об этом даже не думали. Давайте сделаем то, что есть, а потом Потом будет потом. Знаете, чем мне нравится эта команда? Они сразу определили, кто у них капитан, кто у них лидер. И с таким подходом у них больше шансов на успех. Я бегу за ящиком пива. Потому пиво. что самый мотивирующий фактор такой уже рудит 20 парней. Ящик стоит, пацаны возле него и ждут, пока появится девушка в Допинг решили <свист> применить. Хорошо. Правило не запрещено, я надеюсь. Я надеюсь, тоже да, правилами да, не, не, не запрещено. Не запрещено. <свист> а, вот, да. И девушку <свист> я найду, ну, одну девушку красную на кричать я <свист> не сумею найти. Девчонок <свист> я, <свист> и... я уговорю. Вот. Так что, ну, вперед работать. Вперед, вперед. В магазин. В Киеве жара. Пиво пойдет отличненько. Знаете, мне кажется, у нас что-то вот сейчас вот на Крещатике очень трудненько найти девочку в красном. Есть разные красивые девчонки, но в красном. Девушка, а... здравствуйте. здравствуйте. Приятного аппетита. Спасибо. Ну, будь ласка. Мы снимаем да. программу, нам еще снимаем. Это потому что абсолютный день, жара, многие девушки на пляжике. Можно пойти на пляж, найти девушку в красном купальнике. Кстати, как вариант? А может быть действительно мы изменим сейчас по ходу заданий? А здесь это ваше право. Пары. Ребята, Я это, думаю, это, это, все это ваше. Это идея. Это будет Давайте намного проще. Делаем а -а -а, в купальнике мы будем искать там. там и, кстати, и там, кстати, там, и там полуголые, да, и полуголые парни там будут бегать. Это будет нам бонус, еще нам дадут за это задание. Гениально, кто придумал, тому. Отже, вот команда розумію, чому вони розпочинають з нього. Зараз ми все обговоримо і вирішимо, де саме ми це будемо робити і як саме будемо втілювати це завдання. Так. Кохані мої друзі, що Я так вирішила, що я так розуміла, що ми тут будемо це робити. Так, На цій площі. Так, поки не продаються шарики, ой, так людей підкасовуються. Ми нічого а? не покупаємо, і все, Одесити вирішили спочатку цілуватися. Ну це й не дивно. А ось кияни трошки забуксували. Спочатку вони вирішили знімати операцію Дівчина в червоному, але потім змінили хронологію і теж перейшли до поцілунків. Не знаю, не знаю, чи потрібна така тактика, але часу вони витратили набагато більше ніж їх суперники. Знаєте, за, за кульками. Так. Чим це лучше. Мар'яна вирішила взяти справу до своїх жіночих рук. Вона зараз все зробить. Mm -hmm. Тільки не промошуте мене постійно, нагадувати вам про праву. Все, а, треба давай, робити да. швидко. Вирішуйте. Я думаю, що зайвими шарики, кульки зайвими не бувають.